Если мужчина все еще может обижаться, значит он просто не повзрослел. Взрослых мужчин сейчас единицы. Остальные просто мальчики, у которых посидели волосы, выросли борода, но не мозги. Жестко? Да, но это правда. Взрослый мужик, он всегда спокоен. Он не скачет по эмоциям вместе с женщиной, не ведется на ее всплески. Он смотрит на нее так же, как на маленького ребенка. Вот представь, твой ребенок начинает капризничать, говорить глупости. Ты же не будешь на нее обижаться? Нет. Так почему тогда мужчина обижается на женщину? Настоящий мужчина не ноет, не психует, не хлопает дверьми. Он понимает, что сила в равновесии, а не в истериках.